Дерево? Было. Он на дереве. Все, он на дереве повис. Нет. Иди. Дай пульт. Пульт с бардачка. Да на дереве повис. Надо пульт. Ребят. Так, а что у нас там? Прям на дерево сел. Да вот сюда его двину. Мост маленько в сторону уехал. О, блядь, а что он с моста уехал? Мост не уехал. Чуть-чуть. Куда уехал? Куда он нахуй едет? Смотри, он этот... Все нормально, он просто развесил. да, развесился. Может, сюда его только? На это дерево?